Всем привет, ребята! Это моя первая страшилка. Пожалуйста, подпишитесь. А название этой страшилки «Стук под полом». Ну и не будем тянуть кота за яйца. Мы погнали! Я всегда любил тишину, поэтому, когда я нашел эту квартиру на окраине города, в старом доме с толстыми стенами, я сразу понял – это мое. Цена была подозрительно низкой, но риэлтор уверял, что это из-за удаленности от центра. Я, не задумываясь, подписал договор и переехал. Первые несколько дней прошли идеально. Я наслаждался покоем, обустраивал свое новое гнездышко и радовался, что наконец-то сбежал от суеты. Но однажды ночью все изменилось. Я проснулся около 3 часов ночи от странного звука. Это был тихий, едва слышный шорох. Казалось, он доносится из-за стены в спальне, прямо у моего изголовья. Я прислушался, звук напоминал шуршание бумаги или, может, скрежет когтей о штукатурку. «Наверное, мыши», — подумал я, и перевернулся на другой бок, пытаясь уснуть. Но шорох не прекращался. Он становился то тише, то громче, то прерывался на несколько секунд, то возобновлялся с новой силой. Я пролежал так целый час, вслушиваясь в эту странную канонаду, пока наконец не заснул от усталости. На следующий день я вызвал дезинсектора. Он осмотрел всю квартиру, проверил стены, углы, плинтус. Никаких следов грызунов нет. Вынес он вердикт: дом старый, стены толстые. Может быть, это просто усадка фундамента. Я немного успокоился, но следующая ночь принесла новые сюрпризы. Шорох стал громче. Теперь я четко слышал, как что-то скребется за стеной. Казалось, оно пытается пробраться ко мне. Я начал паниковать. Я не мог уснуть, вздрагивая от каждого звука. Вскоре я начал замечать и другие странности. Вещи в квартире стали менять свое местоположение. Я мог точно помнить, что оставил ключи на столе, а находил их на полке в ванной. В воздухе появился неприятный затхлый запах, который не выветривался даже после долгого проветривания. Я начал искать информацию о доме в интернете. Оказалось, что он был построен в начале 20 века и пережил немало трагичных событий. В одной из квартир произошло загадочное убийство, другой пожар, унесший жизнь целой семьи. Я начал подозревать, что моя квартира тоже скрывает какую-то тайну. Однажды ночью, когда шорох за стеной стал невыносимым, я решил действовать. Я взял фонарик и молоток и начал простукивать стены в том месте, откуда доносился звук. Я хотел найти пустоту или какой-то тайный вход. Я стучал долго, но ничего не находил. Вдруг в одном месте звук удара молотка стал глухим. Я присмотрелся и увидел, что в этом месте на обоях есть небольшая трещина. Я начал осторожно отрывать обои, и под ними обнаружил старую, пожелтевшую от времени бумагу. Я сорвал бумагу и увидел дверь, маленькую деревянную дверь, скрытая под слоями обоев. Она была заперта на старый замок, проржавевший замок. Сердце мое забилось чаще. Я понял, что нашел то, что искал. Я попытался открыть замок, но он не поддавался. Когда я применил молоток, после нескольких сильных ударов замок сломался, и дверь со скрипом отвалилась. За ней была темнота. Я посветил фонариком внутрь и увидел узкую, крутую лестницу, ведущую вниз. Я не мог устоять перед искушением. Я спустился по лестнице, и она привела меня в подвал. Но это был не обычный подвал. Это был настоящий лабиринт из узких коридоров и маленьких комнат. Я шел дальше, освещая путь фонариком. Вдруг я услышал свист. Тихий, заливистый свист, который доносился откуда-то из глубины подвала. Я замер, прислушиваясь. Свист прекратился, и в темноте раздался тихий, мерзкий смех.
Я обернулся и увидел в конце коридора тень, высокой, неестественно тонкой, и медленно приближалась ко мне. Я направил луч фонарика в ее сторону и увидел человека, точнее, то, что от него осталось. Это было существо с бледной морщинистой кожей, с длинными костлявыми пальцами и глазами, светящимися в темноте. Существо остановилось в нескольких метрах от меня и прошептало: «Я думал, ты никогда не придешь». Я закричал и бросился бежать. Я бежал по коридору, спотыкаясь и падая, но существо не отставало. Я чувствовал его дыхание на своей шее и слышал его смех за спиной. Наконец я выбрался на лестницу и поднялся в свою квартиру. Я захлопнул